остались последние. На нас последний рубеж, затушить костер. Покажи костер. Ого. Будем тушить. Чем? Мотав. Что это, расскажите? Не знаю, тушилка. Покажите. Написано выдернуть чеку и бросить в костер. Шучу. Ну давай. Будем. Давайте. Обратно. Ого. По-моему, это называется. Это далеко еще Костер начал гореть еще больше. Это не тушит. Оно уже тут почти закончилось. Что дай? Держи крепко. Держи крепко и нажимай. Все, отпускай. Стой, может надо было поколотить. А уже не гмар. Давай. Сейчас, смотри. Давай, нажимай крепко. Это далеко еще много огонь. Это далеко еще много огонь. Как вам костер получилось? Удалось потушить? Вообще я в шоке. Это раздуватель. Это что тушить, короче? Это раздуватель. Мы закончили целый этот огнетушитель. Все. Что за фигня? Может, у него срок годности закончился? 4 килограмма. Мама, план Б. План Б. Давай. Вау. Мы можем этим потушить? Да. Ну, мотав не получился, да? Да. Смотрите, что теперь делаем. Огнетушитель не выдержал. Короче, вообще беспредел. Я буду далеко. Николь, Николь. Аккуратно с этой фольгой. Сейчас, Вот вам делать нечего. Вся надежда была на огнетушитель, но он, блин, умер. Вообще пипец. Будем тушить вручную. Пошел доставать лопату.